Протягом жовтня місяця 18 художників з різних куточків України, натхненні красотами осінньої кримської природи, створювали розкішні живописні полотна. Підсумком пленеру стала виставка картин, яка відбулася 5 листопада у галереї Південний Ермітаж. На виставці представлено більше ста картин: море, гори, міські вулиці, виноградники. Осінні пейзажі, написані маслом, радують відвідувачів різнобарвністю стилів та кольорів. Виставка вийшла ще разнообразним, тому що кожен художник по-своєму і, звісно, вся експозиція дуже цікава. Пленер проводиться вже в четверте. Двічі на рік весною та восени художники приїздять до Криму з різних куточків України за натхненням створювати свої мальовничі шедеври. Осінь в Криму це особливе особая пора, как и весна. Вот лето оно ну, неинтересно, ну как оно интересно, но оно немножко одинаково везде, потому что э, все зеленое, все такое. А осень крымская осень это очень красивая, просто очень красивая, потому что она более длительная, нежели в других. Там в других местах вот до да, середины Украины там и э, западные, там восточные быстро отлетает, там как-то так неделя полторы, все, все облетело, все сразу настали холода и все. У вас она такая длительная. Такая как бы мягкая, такая переходящая. Работы написаны здесь в основном, как я уже говорила, написаны с натуры. За 3-4 часа им нужна большая концентрация энергии, умения. И тогда человек выплескивает все свои эмоции, соединяется с природой и получается прекрасный образ. Образ того же Бахчисарая, Севастополя, Херсонеса. То есть, кроме того, что нужно владеть цветом и думать о том, как это слепить, нужно еще создать образ. Картина должна быть образная и эмоциональная. Тогда будет именно настоящее искусство. Деякі художники до Криму завітали не вперше. Окрім пейзажі, вони залишилися в захваті і від самого Севастополя, та від його мешканців. Люди у вас хороші. <рес> вот. Всі звертаєш внимание на людей, коли приїжджаєш. Везде пускали, везде давали нам можливості працювати, були дуже внимательні. Вот, знакомились много, оказывается, тут среди многих, так сказать, моряков, есть и художник, который даже учили, сейчас художественный То есть это такое, понимаете, пошло какой-то обмен -то, ну, информация, да. Она приятна, безусловно, потому что когда подходят люди и они немножко как-то знаются в, в изобразительном искусстве, это приятно всегда. В Крыму я была очень много раз, и в юности, и, и два года тому назад тоже на море отдыхала. Но, понимаете, отдыхающие увозят только запах моря. Это годами, я помню, дети мои маленькие, мы были на море, потом взрослыми, им снился запах моря. А я благодарна Богу и судьбе, что вот дала мне такую возможность через через Колорит, через э, живопись передать вот э, именно море это э, Крым хочу сказать Крым э, цвет э, это совсем не тот и я конечно через это все унесу кусочек кусочек Крыма с собой но уже через другое видение не, не только через запах А і через сонце, перламутр. Крим це перламутр. для нас. Закарпатці у нас очень сильні тіні, другой цвет, цвіт, А Крим це совсем другое. Експозиція триватиме до 5 грудня. Тому у любителів мистецтва попередує ще цілий місяць, щоб насолодитися чудовими роботами сучасних українських художників.